Простите, у вас можно тут приземлиться? Чего? Ну что, посадку давай, ты что не взял, забивай. Садитесь, пожалуйста. Так, продолжаем разговор. Как тебя зовут? Меня? Ну, не меня же, тебя. Малыш. Ух, малыш. Нет, надо вот так, вот как меня зовут. Карлсон, который живет на крыше. Хорошо? Да. Ну, ты меня можешь звать запросто. Так, просто Карлсон. Это я, Чебурашка. Чебурашка. Кто вы такой? А я не знаю. Вы случайно не медвежонок? Может быть, не знаю я. Сейчас посмотрим. Так, чай, чемодан, чебуреки, Чебоксары. Странно. Никаких чебурашек нет. Значит, вы не будете со мной дружить? Почему? Будем. Я научу тебя вязать на спице. А я пускать мыльные пузыри. Я водяной, поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пиявки, да лягушки, фу, какая гадость, эх, жизнь моя жестянка, да ну ее в болото, живу я как поганка. А мне летать охота. Человек, я простой, и скажу, не таясь, что такой красоты не видал отродясь, и теперь дня прожить без тебя мне не вмочь, это ж надо влюбился в царскую дочь. Говорить о любви я не мастак, ты меня извини, если что не так. Если я чешу в затылке, не беда. В голове моей опилки, да. Но хотят-то мы и опилки, но кричалки и вопилки, а также шумилки, пыхтелки и сопилки, сочиняю я неплохо иногда. Да. Хорошо живет на свете Винни-Пух. Оттого поет он эти песни вслух. И неважно, чем он занят, если он худеть не станет. А ведь он худеть не станет, если, конечно, вовремя подкрепиться. Да. Трам-пара-па-пам-пара-па-пам-пам-па. Пум-пурум-пу-пу-пурум-пу трам-пам-па. Пум-пурум-пу-пу-пурум-пум. Пум-пу-пум-пурум-пум-пум-пум.
Так, у вас и собака есть. Матильда, ты слышишь? Так, ну, очень хорошо. Ну ничего, я сделаю из нее человека. Фрекенбок, бок, а вот ваше курение может пагубно отразиться на моем здоровье. Вам придется оставить эту гадкую привычку. Хорошо. Так это вы, собственно, давали объявление, что вам нужна домоправительница, честная, с хорошим характером. Так вот это я. Но... Мы приглашали воспитательницу. А кого здесь надо воспитывать? Какая агрессивная собака. Надеюсь, Фрекенбок, вы любите детей, да? Как вам сказать? Безумно. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-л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 а-
Они не забудем. Смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые слуги не заменят никогда свободу.